Всем доброго времени суток, меня зовут Олеся, всех рада приветствовать на своем канале. Мне предложили такую тему, что он осознал в разлуке, то есть что он осознал в разлуке. Сейчас посмотрим, для какой девочки будет расклад, для каких девочек будет расклад, да, то есть потом посмотрим, что ваш мужчина осознал в разлуке. Итак, кто ко мне пришел? Десятка кубков, звездочка ко мне пришла. Ух ты, солнышко, императрица, да вы что? Смотрите, какие энергии, да, то есть императрица, она сама по себе, да, такая женщина мощная, да, возможно, императрица не свободная, возможно, она просто, да, то есть проработанная девочка, возможно, то есть она сейчас находится от мужчины на расстоянии по звездочке, да, то есть она как-то где-то светит, как-то себя транслирует, да, то есть она сейчас в очень позитивных энергиях, очень яркая по звезде, по солнцу, еще и императрица, я говорю, такие энергии, у меня аж мурашки по коже, если честно, прям вау. Здесь еще будет, наверное, такая тема, что если девочка находится как-то как это вот, ну, в общем, если она не в возрасте, то есть у нее есть возможность забеременеть, да, то есть такой вот. И, кстати, она находится, скорее всего, в своей зоне комфорта, в десятке кубков, да, то есть как-то со своей семьей. Так что она очень яркая. Для таких девочек сегодня будет расклад. Ничего себе, какие энергии, да, мощные. Хорошо. Что ваш мужчина осознал в разлуке с вами? Что мужчина осознал о вас в разлуке с вами? Так, тройка жезлов, луна. Ну, во-первых, он осознал, что между вами есть притяжение. Есть, конечно, конфликтная ситуация, да, то есть конфликт, либо у него внутренний конфликт, либо конфликт между вами. То есть между вами есть в любом случае чувствование друг друга, возможно, вы на расстоянии по луне, вот под звездой выпала луна, то есть, возможно, вы как-то считываете друг друга, возможно, между вами ментальная связь, но, то есть, он осознал, что вы вышли в девятку кубков, да, то есть, вы сейчас смотрите в какое-то свое будущее, да, то есть, вам сейчас наедине с собой хорошо, самой собой хорошо, то есть, у вас своя зона комфорта, то есть, вы в десятке кубков, в девятке кубков, в таких энергиях мощных, да, то есть, вам на самом деле сейчас никто не нужен, ничто не нужно. То есть он это осознал, он это видит. Возможно, он борется с чем-то, да, то есть, возможно, он вообще борется сам с собой, там, со своими осознаниями о вас, возможно, они его не устраивают, да. Итак, что он еще осознал в разлуке с вами о вас? Что еще мужчина осознал у вас в разлуке с вами? Ну, то, что вы его судьбоносная женщина по суду, да, что вы сейчас как-то, знаете, закрываетесь от него. То есть по четверке пентаклей вы от него, он осознает, да, что вы можете не показывать чувств, даже если у вас есть какие-то чувства к нему, да, то есть вы пытаетесь как-то от этих чувств уплыть, да, то есть, возможно, у вас произошло вообще полная смена, там, я не знаю, вашей картины мира, да, то есть, возможно, вы переродились, пробудились, да, то есть, но он понимает, что вы непростая женщина в его жизни, да, то есть судьбоносная женщина, он это тоже осознал, то есть он может мечтать, фантазировать о вас, да, он понимает, что вы закрылись, вы сейчас жадина, вы сейчас сконцентрированы на себе. Если он там захочет как бы проявиться, как потому что мужик, да, то ладно, да, то есть, ну, вы императрица. Императрицы у нас девочки самодостаточные, ни за кем не бегают, то есть они действительно сидят в своем плодородии, в своем творчестве, занимаются сами собой. Возможно, вы сейчас, не знаю, занялись своей красотой, там, своим здоровьем и так далее, да, и правильно делаете. Хорошо, что он еще о вас осознал? Ну, он сидит в пятерке кубков, да, то есть он очень сожалеет о том, что он вас потерял. Есть притяжение, вот опять семерка кубков, да, то есть он о вас очень много мечтает, фантазирует, да, то есть между вами есть притяжение, он это тоже понимает, да, то есть
что расстояние все-таки между вами. И вот он сидит и как-то, знаете, идеализирует свое прошлое, в общем. То есть он понимает, что с вами было ему очень хорошо. Тогда, когда вы были с ним рядом, ему везло во всем, скорее всего, даже так. То есть, потому что девятка пентаклей вышла. То есть у него все было шито-крыто, в общем. И по деньгам у него все было, да, то есть когда вы были рядом. То есть вы как его удача. То есть он осознал это. Вы как его удача. Без вас, возможно, у него там совсем 5 кубков у него без вас. Хорошо. Что еще он у вас осознал в разлуке? Ну да, то есть внутренне, да. То есть он, возможно, он не хочет больше конфликтов, то, что он закрывался как-то от вас, он говорит, все, баста, я хочу все обнулить, я хочу все начать с чистого листа, я хочу прыгнуть в эту неизвестность, я все о тебе понял, осознал, я хочу тебе написать, я не знаю, там, и хватит закрываться от меня, я тоже не буду закрываться, я от всего этого устал, я хочу тебе написать, я хочу к тебе приехать. Так что вот как-то вот так.